Привет, меня зовут Елена Нечаева. Я основатель сети школ татуажа. Сейчас мы находимся в одной из них в Москве. Моя специализация – натуральные брови в волосковой технике. Именно ее секреты я постараюсь вам сегодня показать. Сначала первое действие, которое вы делаете с вашим клиентом, это снимаете макияж с зоны работы и обезжириваете кожу. Это нужно делать для того, чтобы, во-первых, зона была у вас без макияжа, и вы видели, могли рисунок создать. А во-вторых, чтобы карандаш ваш рисовал легко и не оставлял за собой жирных всяких комочков и ярких очень линий. Мы обрабатываем кожу антисептиком, это нужно делать обязательно. Следующее ваше действие – это сфотографировать зону работы. И, в принципе, и лицо клиента, которое должно измениться в лучшую сторону, и макрозону работы, чтобы вашим клиентам показать, как было, как стало, и чтобы вы у себя в базе могли отследить и понять, что вы делали правильно или неправильно спустя месяц, и, возможно, спустя год-полтора, когда к вам придет клиент на обновление. То есть вы прям сравнить сможете, что было, что стало, остатки через 1,5 года. Поэтому вы фотографируете обязательно полностью лицо, причем на расстоянии примерно сантиметров 40, чтобы не было вот такого перспективного искажения, когда слишком большой нос. То есть вы делаете фотографию обязательно, поставив вот точку фокусировки на зоне работы. И, естественно, вам нужен ракурс в 3/4. 3/4 это когда видны оба глаза, но не видно дальняя часть брови, вот хвостик, 1/3 брови. Зато видна полностью ближняя бровь. С двух сторон вы делаете такую фотографию портретную, вертикальную, и я всегда делаю еще и горизонтальную фотографию, потому что вам может понадобиться допустим, в разных соцсетях выставить фотографии, и она не будет искажена и обрезана. Также я делаю фотографию макрозоны. Я приближаю ближе телефон уже, примерно на расстоянии сантиметров 15. И фотографирую зону работы тоже на небольшом приближении, примерно 1,2, потому что зона работы нужна обязательно и близко. И также можно снять видео. В самом начале работы, когда у вас еще есть большие сложности с нахождением горизонталей, параллельных линий, вертикалей, вы можете пользоваться не вот этим разрисовыванием лица карандашом, вот такими прям разметками, а можно пользоваться вот просто вот такой ниткой. Она тоже будет у вас одноразовая на каждого клиента, это зубная нить обычная. Как ей пользоваться? Вы просто подносите к лицу, выравниваете по уголкам глаз, по внешним уголкам глаз, то есть вы нашли вашу горизонталь. И потом вы поднимаете нитку повыше и вот так чуть-чуть прислоняете с нажимом и отпускаете. У вас остается на коже такая еле заметная полоска. Она пройдет примерно минут через 15-20, но вам она даст понять точно, где находятся ваши головки, хвосты, вот все ваши точки, по которым вы ориентируетесь при построении брови. Также точно можно это делать и создавая, допустим, вертикаль, чтобы не рисовать, не пачкать кожу. То есть вот, я сейчас неровно приложила. Но это очень удобно, и примерно минут через 15-20 полностью все исчезает, и нету вот этой грязи от разлинованности ручками, карандашами по всему лицу. Поэтому можете пользоваться, это удобно. Сложная бровь. Если вы правша, это правая сторона вашего клиента, потому что рисуя вы будете закрывать, не видеть лицо, и начинать надо с правой стороны в этом случае, чтобы лицо видеть, когда вы начнете отзеркаливать бровь. Это самая сложная часть в отрисовке эскиза, найти симметрию. И второй вариант, это потому что почти у всех правая сторона, она ниже, прям вот половинки лица съехали относительно друг друга, и она всегда ниже, и сложнее отрисовать ее так же красиво, как ту, которая гораздо выше находится. Поэтому начинаете с низкой стороны и желательно с правой. Просто иногда бывает, что выше не правая, а левая, поэтому всегда выбирайте более низкую, потому что вы привязаны к своей растительности, и вам надо сохранить максимальное количество волосков на лице. Первое дело, которое вы делаете при отрисовке эскиза, это руками выравниваете голову, чтобы уголки глаз у вас были по горизонтали максимально горизонтальны. Затем вы находите таким же образом, отмечаете для себя горизонталь в районе головок бровей. Вы находите на высокой брови самую высокую точку, уголок, и на низкой брови это кончик хвоста, самая низкая точка. То есть это зона, в которой будут построены ваши брови, не выше и не ниже. Если уголок есть. Я вам создам новый уголок, потому что ваши брови вот эти вот мы уберем, вот эти 3 пера внизу. Хорошо? Они совсем у вас
нас не там, где нужно. Как вы помните из предыдущих наших уроков, у нас бровь состоит из точек, из критериальных точек. И точка А и А1 – это точки в головке. И первое, что мы находим, это находим на низкой брови точку А, которая у нас обозначает нижний угол головки. Я ее обычно, но опять здесь не к чему привязаться особо, я ее нахожу, ориентируясь на высокую бровь, потому что сильно низкой, так низкую бровь мне не нужно опускать, я должна ее приподнять максимально. Поэтому несколько волосков по нижней части брови я могу упустить и удалить, они не нужны чаще всего. Поэтому вот она, точка А у меня привязанная к точке А на высокой брови. Я нахожу точку А, и, соответственно, точка А1 – это верхняя точка брови. У меня она тоже находится благодаря моей высокой брови. То есть я провожу параллель и также воспользовавшись своей ниткой и по горизонтали. То есть если у вас, допустим, кожа такая, на которой сложно отпечатывается, тоже так бывает, то вы можете просто вот так прикладывать нитку и поднимать. Вот я подняла, вот здесь у меня низкая точка, я подняла еще чуть-чуть выше, вот здесь у меня высокая точка головки. И я тут же для себя отмечаю их и начинаю штриховать к излому. У меня бровь высокая, опять, она у меня как бы эталон по нахождению от уровня горизонтали от глаза. Поэтому точку излома я перенести должна, максимально приблизившись к ней на низкой брови. Точка B1 – это точка излома верхняя, то есть я автоматически ищу ее таким образом, чтобы она была на одном уровне с моей такой же точкой на высокой брови. Обычно в этой зоне у нас растут пушковые волоски почти у всех, и туда можно спокойно подняться либо тенью, либо волосками полупрозрачные. И точно так же я сравниваю по глазам, чтобы моя линия горизонта не была нарушена, я проверяю на всякий случай много раз, это постоянно. Точка Б у нас это точка снизу излома. Она у нас находится под точкой B1. Она у нас обычно примерно на миллиметр, может быть на 1,5, в зависимости от размаха и пожелания клиента, вообще от размаха того, что вы можете нарисовать, но хотя бы на миллиметр отрезок, ширина брови в районе излома должна быть уже, чем головка, потому что все равно от головки на небольшое сужение чаще всего бровь идет. Поэтому вам будет проще, если вы проведете практически параллельную линию верхней, но в районе излома ее немножко сузите на миллиметр. Я напыляю простыми такими легкими штрихами, не сильно давлю на кожу, чтобы у меня, если мне надо что-то подтереть, все стиралось одним движением руки. И ставлю палец в излом, мои линии все идут вверх, от излома мои линии уже идут вниз. Я стараюсь захватить максимально все волоски, если это возможно, ориентируясь на высокую бровь, опять на хвост, чтобы у меня были захвачены они слева, и тем не менее направление было одинаковым у хвостов. Потому что я могу нарисовать хвост таким образом, что бровь слева у меня просто не войдет в эту форму, они не будут симметричными. Поэтому я постоянно смотрю на более высокую бровь. Размер брови я выбираю в зависимости от черт лица. Крупные черты лица, широкий лоб, высокий лоб позволяют размахнуться и нарисовать бровь шире. Некрупные черты лица, соответственно, не позволяют. Также ваша задача всегда сохранить максимально растительность, все волоски, чтобы остались, потому что все, что бы вы ни нарисовали, это не будет никогда так же натурально, как свои брови. Если есть мешающие вам волоски, вы должны их удалить еще до начала отрисовки второй даже брови, потому что они не входят, они прям вот вам будут мешать, рука будет стремиться к ним опуститься. И также вы должны удалить все волоски до начала работы иглой на коже, чтобы они вам не мешали и не отвлекали вас. Предварительно, конечно, согласовав с клиентом удаление каждого волоска. Точка С у нас это крайняя точка в хвосте. По нашим внутренним критериям, которыми я призываю вас тоже пользоваться, она
Она не должна быть ниже точки А. То есть хвостик ваш хоть и имеет направление вниз, но вы не должны его опустить ниже, чем нижняя точка в головке брови. Это важно, потому что иначе вы сделаете грустное лицо вашему клиенту. Поэтому старайтесь приподнять. Вы обязательно должны обсудить форму головки, какой она будет. Вертикальная, квадратная, полукруглая, классическая. Лучше всего всегда рисовать, конечно, простые классические. И все, в принципе, вы нашли бровь. Бровь – это простая геометрическая фигура, которая состоит из прямоугольника и треугольника. Вот эти прямые простые линии вам просто теперь нужно перенести на соседнюю сторону. Вы можете пользоваться также точно ниткой. Желательно просто отходить на шаг назад и смотреть на вашего клиента, проверять, на одном ли уровне все точки. Основные точки – это наши А1 в головке, ББ1 в изломе и точка С в хвосте. Если сравнить нахождение их от центра слева и справа, оно должно быть одинаковым, и от горизонтали, которая выстраивается у нас по уголкам глаз, они тоже должны вверх подняты быть на одинаковое расстояние, все точки от горизонтали. После того, как вы нарисуете эскиз, вы должны отойти на примерно метр от вашего клиента и замерить вот эти все расстояния. Наши точки А1, Б1, АБ, БС, Б1, С1, ну вот прям максимально, насколько это возможно. И вы должны обязательно донести до вашего клиента и сами понимать, что абсолютной симметрии не существует, потому что просто половинки лица, они совершенно разные. Мы должны приблизиться максимально близко, выровнять по симметрии. Но из-за того, что надбровные дуги разной выпуклости, немножко съехавшие друг относительно друга половинки лица и глаза на разном уровне, то есть кучу вот этих нюансов вы должны учитывать при рисовании эскиза. Иногда бывает, что выведя абсолютно параллельные симметричные линии слева и справа, в отрыве от лица получается очень все симметрично и красиво, а с лицом получается верхняя часть лица вот так наискосок прям нарисована. Поэтому смотрите на лицо в общем, не пытайтесь прям по миллиметрам вымерить, прислоняя вот так вот близко к коже свои, там, не знаю, ватные палочки, линейки, кто чем пользуется, а делайте это на расстоянии примерно шаг от клиента, чтобы видеть его лицо полностью и в общем смотреть, а не на мелкие детали, вот прям на коже. Ну и, естественно, в процессе работы вы немножко потеряете форму, это нормально, и вы можете несколько раз присесть и посмотреть, чтобы симметрия, чтобы ее не потерять во время работы именно. Я обвела эскиз не стирающейся ручкой гелевой, она сотрется к середине, может быть, к концу процедуры точечками. Так как кожа сухая и тонкая, я не стала обводить сплошной линией, прям просто точечками, иначе она может остаться до самого конца и не стереться. И сверху я запудрила фиксирующей пудрой, чтобы мои линии, которые я проведу, были мне хорошо, четко видны, потому что на коричневом эскизе они будут не видны. Все линии в внешнем контуре, снизу, сверху и в головке должны быть проведены с одного раза. Кожа натянута в 3 стороны, в 2 точно, если есть возможность, нужно натянуть в 3, чтобы она была как бумага прямая максимально, и вытянуть на лоб. Я провожу 3 волоска в головке, которые вообще должны быть прям полупрозрачные, максимально тонкие и воздушные. И дальше все мои волоски, в этом случае здесь у меня не крупные черты лица и небольшая бровь, я проведу 2, я потом дорисую еще вспомогательные. А все остальные волоски у меня будут прорисованы по-другому, возвратно-поступательными такими мягкими движениями. Они на равном расстоянии. И все они должны плавно соединяться воздушным краем друг с другом, если уж соединяются. Если я подвожу такой волосок, допустим, к внешней границе, и он ни с чем не соединяется, то примерно 2-3 мм его в конце должны быть очень-очень тонкими. Когда я подхожу к внешней границе, я замедляюсь и вывожу в одну линию прям максимально тонкий волосок. Натягиваю кожу я в 3 стороны. Это значит, что первое мое движение, это я ставлю в точке А1 и Б1 2 пальца и вытягиваю вот так равномерно наверх на лоб, бровь всю, не искажая рисунка. Я прорисовала, получается, 1, 2, 3, 4, 5 волосков толстых и 2 в начале тонких. То же самое я должна повторить буду на соседней брови.
Работать нужно с самым кончиком иглы, чтобы не заглубиться. И постоянно сравнивать лево и право, чтобы волоски начинались примерно на одном расстоянии, приходили примерно в одно и то же место, особенно если своей растительности нету. На виске кожа тоньше, поэтому работайте легче, чуть медленнее, чтобы не заглубиться. И кожу всегда натягивайте очень хорошо. Волоски на внешних контурах все должны быть прям такие прозрачные, очень красивые, с одного прикосновения прорисованные. И вы можете работать синхронно. Тут уже вся краска подсохла, я могу спокойно ставить руки, она меня не испачкает. Крайне важно натягивать правильно кожу и уметь работать именно с разными кожами, не заглубляться и работать с самым-самым кончиком иглы. Я сразу прорисовываю те волоски, которые толстые, основные, и тут же возвращаюсь, и пока стоят удобно руки, прорисовываю вспомогательные, которые создают собой как бы пучки. Постоянно поворачивайте голову, чтобы была ваша поверхность, на которой вы работаете, хорошо освещена, чтобы вы видели четко, на какую глубину в кожу вы входите. И если кожа не повреждена вокруг волоска, то он не расплывется. Это надо запомнить. Поэтому никаких лишних движений по коже вокруг. Когда я прорисовала всю бровь, я рисовала ее максимально поверхностно, потому что кожа очень сухая. Я должна стереть, посмотреть, как легло, и нанести анестезию. Мои красные точки еле видны, но все еще видны. И я не трогаю вторую эталонную бровь, потому что есть риск, что на этой брови я ошиблась с глубиной. Всегда вы должны об этом помнить. И там мало что осталось, но тут все осталось, отлично видно. Чем тоньше кожа, тем более легкие и поверхностные должны быть у вас движения. Вы должны это запомнить. Чем толще кожа, тем более такой как бы сильный нажим. Но, конечно, тоже без фанатизма. Я всегда смотрю сбоку, насколько моя игла вошла в кожу. Я жду несколько секунд, когда побелеет кожа, чтобы мой рисунок стал лучше виден. Для первого прохода вот такого результата достаточно. Нет ни одного заглубленного волоска, все видно, даже вспомогательные. И сейчас я просто усилю те, которые мне нужно. Я нащупала глубину правильную для этой кожи. А вот эту бровь я не буду пока трогать. Я к ней вернусь, когда прорисую полностью бровь, с которой начала. На втором проходе вы должны попасть точно в тот же самый волосок. Если вам нужно его усилить не рядом, он не должен стать двойным, насколько это возможно в ваших силах. Вы прям должны всматриваться, чтобы он был максимально четкий. Волоски, которые у нас толстые, основные, они прорисовываются не в глубину ярче, а в ширину. Они ярче за счет ширины, за счет толщины своей. Но, как я уже говорила, когда мы подходим к внешнему контуру, я их должна прорисовать прям в одно движение, не дыша, чтобы они были очень... Вот эти соединения, они должны быть прям такие, как я описывала во всех уроках. Начало и окончание волоска очень тонкие, и соединяются все волоски вот этим тонким началом и окончанием. Тогда весь рисунок будет получаться изящным. Когда вы прорисовываете несколько волосков рядом лежащих, они тогда, во-первых, вы уже поставили руку удобно, у вас будет такой одинаковый наклон волосков, изгиб, и когда стоит удобно рука, вы не заглубитесь, то есть все вот эти рядом лежащие волоски, они будут тоненькие у вас. Вы можете создать акценты, то есть это яркость в определенных местах при помощи толщины волоска или при помощи другого цвета также. Желательно не делать это при помощи глубины, потому что в таком случае пигмент изменит цвет.
после заживления. То есть если вы чувствуете, что вы взяли цвет, который не получается положить ярче, толще, или бровь не позволяет, то вы можете взять на тон ярче пигмент и им в конце прорисовать волоски там, где вам нужно их сделать ярче. Не забывайте, что волоски у контура все должны быть очень тонкими, и либо проведенными с одного раза, либо если вы все-таки должны провести их не с одного раза и должны усилить, то прям вы должны попасть четко в тот же самый волосок. В тот момент, когда я почти полностью прорисовала бровь, я вижу, что они почти идеально симметричны, там за некоторыми мелочами, которые я в процессе дорисую. Я перехожу на соседнюю бровь. Как вы видите, здесь тоже рисунок полностью мне виден, и работать мне будет удобно. Не стираю, просто также прохожу, повторяя максимально рисунок с правой стороны. На этой стороне немножко у меня другая постановка рук. Я всегда сижу из-за головы, и поэтому эта сторона, она не такая удобная. Начиная прорисовывать, я все волоски должна максимально повторить, потому что здесь нету своих, поэтому я зеркалю постоянно смотрю на соседнюю бровь. То есть я ставлю вот эти два пальца, ими вытягиваю на лоб. Большой палец тоже тянет вверх, как бы тоже мои точки А1 и Б1 натянуты равномерно вверх на лоб, чтобы не искажать эскиз. И указательный палец тянет в противоположную сторону, в сторону глаза, чтобы вот кожа была максимально натянута. Чем лучше натянута кожа, тем у вас четче будет волосок нарисованный. И, как всегда, первые волоски с легкого прикосновения. И прорисовываем наши стандартные связки, проверяя постоянно, чтобы они находились в одном месте. И не забываем о том, что в головке брови все волоски у нас максимально тонкие. И все расширения волосков начинаются в районе 1-2 мм от контура. Видео сбоку получилось? На этой брови у меня более ярко выраженная надбровная дуга. Она прям сильно мешает. То есть я должна прям сильно вытащить бровь на лоб, чтобы она лежала на ровной площадке. Потому что если вы будете работать на кости, то вы с большей вероятностью заглубитесь. Поэтому будьте осторожны, смотрите за строением черепа. Симметрия симметрии, но очень часто сложно работать, еще и просто сами волоски рисовать. А так, в принципе, на каждом сантиметре брови мои пальцы растягивают кожу просто максимально в 2-3 стороны. Я всем рекомендую работать без анестезии, потому что если появятся слезы, будет пытаться увернуться от вас клиент, это значит, вы работаете на большой глубине. Так как я рисую не стирая, чтобы видеть рисунок, каждый волосок важен в рисунке, и эти схемы мы все пройдем и изучим, но в общем и целом, когда ты стираешь каждый волосок, это мешает. Поэтому я работаю на ощупь, поэтому все должно быть прям вот очень терпимо, можно сказать, вообще совсем не больно. Значит, у вас правильная глубина, и вы не заглубитесь. Если я вижу, что я вставила иглу в кожу, не в волосок попала, а рядом, то я выхожу из кожи и ищу вот это направление, прям примахиваюсь, ищу, пока не найду его. Потому что если я перепашу кожу, вот тогда волоски расплывутся. Они расплываются только от того, что кожа повреждена. Даже на жирной коже можно прекрасно рисовать волоски, правда, на большем расстоянии, чем на сухой. Tell me what you think about me. I won't try to argue. Я закончила работу. Она, конечно, сейчас более яркая, чем заживет. Так как кожа между волосками не повреждена, они не поплывут, тем более, что кожа сухая. И я уверена, что после того, как вы прошли все наши онлайн-уроки дистанционные, у вас может получиться у какой-то части мастеров такая же работа, но на самом деле на коже очень много всяких тонкостей работы, поэтому приходите учиться в нашу школу очно с большим количеством моделей, потому что кроме как на практике такую сложную технику не постигнуть.
Наши студенты уже во время курса начинают делать работу лучше, чем большинство мастеров с опытом. Мы не делим мастеров на своих и чужих. В нашей seti школ татуажа вместе с сотрудниками студии обучаются коммерческие студенты. Ho conosciuto questa scuola di Elena Nechaeva. Более половины наших студентов – иностранцы, приезжающие со всего мира. Тренеры студии – это наши топ-мастера, которые имеют опыт более 4000 процедур. Особенный продукт школы – курсы VIP Advanced, где мастера со всего мира учатся делать тени, волоски, губы в течение 9 дней на 25 моделях. Записаться на татуаж или узнать больше о курсах вы можете на нашем сайте vipadvanced.com.